Слова. Слова внутри, они во мне зависли. Мой мозг к такому явно не привык, на волю вновь бастуя рвутся мысли. Но связки в отпуск выгнали язык. Я заболела, голос потеряла, молчу и силу слов сильнее ценю. О, сколько нужных слов я не сказала, а сколько лишних слов не говорю. Молчу неделю, две, три и верю, что Бог не зря мне это время дал. Язык – недооцененные двери, уста – недооцененный портал. Ты знаешь, есть слова, что исцеляют, как оживляют, как чистая вода. Слова, что от земли приподнимают и изменяют жизни навсегда. А есть слова, что воскрешают веру, дарующие шанс любой мечте, меняющие в корне атмосферу, включающие солнце в темноте. А есть слова, как газы выхлопные, проникнут в кровь, не избежишь проблем. От них порою даже самые родные друг другу вдруг становятся никем. Ты знаешь, есть слова острее лезвий. Их невозможно просто так забыть, и их уже не выбросишь из песни, да и назад нельзя их проглотить. Они меняют жизнь и будут ночью. И разъедают, словно кислота, они как будто душу рвут на клочья. И эхо их звучит через года. Слова. Мы так легко даем им волю. Они летят, меняя этот мир. То искривляют все вокруг волною, то ободряют, придавая сил. Уста при нас опаснее, чем ружья. На них запрета нет и сейфов нет. Но мы за них... И это помнить нужно, дадим однажды Господу ответ. Слава Господу!